Всем привет! Я приехал на реку Обь. На дворе у нас 18 мая. Температура минус 1, туман. Я приехал покидать спиннинг. Хочу протестить три палочки. С берега я рыбачу крайне редко, поэтому палки у меня не береговые. Но все-таки попробую покидать. Первый спиннинг у меня Edge Hunter от Hearty Rise. Время 4 часа утра, начало 5. Шнурочек у меня единичка по японской классификации. По весам сейчас определимся. Так, я попробовал два спиннинга Edge Hunter и Evolution. Evolution явно коротковат для берега, у меня 2,2. Я брал специального для лодки. В принципе, кидает довольно хорошо. Чуйка тоже вполне хорошая. Для лодки будет самое оно. Сейчас я еще попробую еще одну палочку. Она у меня с тестом, правда, маленьким. Это Edge Force. Тоже Hearty Rise. Она здесь с тестом до 21 грамма. На эту палку я иногда ловлю. В основном на воблеры. И на легкий джиг. Сейчас попробуем ее. Я сегодня специально взял только мелкую резину. Хочется почувствовать поклевку. Может быть, текунек. Поставил такого виброхвоста от Lucky John маленького. Буду пробовать ловить на него.
рыбалку свою закончил, потестил три палочки. Очень понравился мне Edge Hunter от Hearty Rice. Единственное, есть у меня такой недостаток. Шнур у меня был единичка. И вес, например, 20 грамм на резком забросе он отстреливает. Не знаю, чем связано. Более легкие веса кидает хорошо. Довольно звонкий. Так, Evolution у меня был короткий. Примерно 2,2. У меня получается он 762 MH. До 28 грамм. Палка очень чуйкая. Но единственная короткая, она такая не бросковая, не для берега. Я брал ее специально для лодки. Поэтому будем на нее рыбачить лодки. Так, ну и Edge Force у меня 4,21. Палочка очень чуйкая. Я рыбачу на нее обычно весами 6-15. Очень нравится. В принципе, палками доволен. По рыбе активности не обнаружено никакой. Белая рыба плавает. Сейчас очень мутная вода еще. Вода падает. Никакой активности хищника я не видел. Ни одной ни тычка, ни поклевки. Но ничего страшного. Рыбалка начнется примерно через месяц. У нас запрет заканчивается в субботу. Многие уже поедут на воду. Мы пока немножко подождем.